Иван-чай. Веселые соцветия рвутся, словно свечи, в высоту. В чаепитие все тысячелетия вместе с пользой пили красоту. А болезни и благостные плети виделись цветочками к кресту. Иван-чай и цвет его загадка. Ни лилов, ни красен, где-то меж. Применений целая тетрадка. Вид таинственно ликующ, ярко свеж. Не нужны поливка и посадка. Лишь любуйся, обрывай, дорежь. Иван-чай! Китайцам и индусам мы платили столько денег зря. Медоносный, с тонким, терпким вкусом, близ цветок сей чудный, как заря. К русскому презренье тяжким грузом не дает нам жить благодаря. Иван-чай. А есть Иван-креститель, есть Иван и Богослов, и Златоуст, Иван-воин, да Иван-святитель, в Сан-Франциско насаждавший Русь. Они чают, что спасет Спаситель Родину, лежащую без чувств. Иван-чай. Название призывно. Чай, не бойся, богатырь Иван, будь отчаян, связан неразрывно с чаянием бессмертия путь славян. Да рыдают демоны надрывно, слыша символ веры христиан. Иван-чай, январскими ночами будем мы за чаем вспоминать прошлого венчания и печали, об июльском солнце тосковать, помечтав, что рвутся англичане чай и веру нашу перенять.